Что называется, дождались на этой неделе. На перекрестке улиц Пугачева и 1 мая принялись за дорожные работы. Здесь расширяют перекресток. Такие меры автомобилисты ждали долго. Работы пока не закончены, но первые результаты уже видны. А улицу Дзержинского в четверг с 10 часов заполонили спецмашины. Неделю назад здесь сняли старый слой асфальта. И вот мы уже видим, как асфальтоукладчики и катки стоят на боевом дежурстве. А это значит, что в скором времени в список отремонтированных дорог Воткинска добавится еще один участок.